когда-то святой вел. Не было в мире тогда дорог. Все говорили, ему везет. Я говорю, он пророк. Тысячи грез за моей спиной. Пеплом покрыта моя земля. Предки стоят за меня стеной. Я сотворен из огня. Чего это меня любить? Чихала меня в войне. Учит Азура меня хранить то, что доверено мне. Надо мною серпом удар, и зачарованно я смотрю, как все вперед и вперед она гонит звезду мою. Тысячи грез предстоит пройти. Тысячи лет охраняя свет. Тысячи звезд на моем пути. Вот что доверено мне. Все киберы, сегодня приходите гостями, будьте в Дверлинских чертогах по случаю столь радостных событий. Мы все сегодня празднуем победу над варварами дикого Скайрима. Пусть и глухой услышит новость эту. Сегодня свадьба нашего Ашхана. Сегодня Альмалексию в супруги взял Нелевар. Приглашены все кланы. Король Думак и Нелевар-воитель о дружбе договор скрепят сегодня. Все киберы, на праздник приходите! Я обращаюсь к вам, великие дома, богатый хвалу, отважный Рамтелвани, Дагов Дресс и славный Индамир. Окончена война, отныне будет мир. Я обращаюсь к вам, вожди своих племен, пусть ни один из вас не будет отделен. На пастбищах, холмах, на пепельной земле вы все мои друзья, вы все как братья мне. Я обращаюсь к вам, не забывайте мы, единый клан звезды, единый клан луны, да не померкнет. Пусть над нами светлый знак, под знаменем одним останемся в веках. Я обращаюсь к вам, ничтожные враги. Придешь сюда с мечом, назад уйдешь в ноги. Без вашего меча назад уйдете вы. Без шапки меховой, без грубой головы. Я обращаюсь к вам, друзья мои, друзья. Ты Альмалексия, любимая моя, мудрейший из зона сил, искуснейший век. Приветствуйте того, кто сделал больше всех. Он внес бесценный вклад в победу наш дракон. Мой друг, король Думак, поставьте для его. Прекрасен сей чертог, великолепен пир. Всех киберов поклон, король Думак, тебе.
и вторит нам вулкана рык. Прими же, друг, мои дары, пусть пламя истинное вместе с огнем надежды ярко светят, и ваши стерегут шатры. Бежал на север старый враг, едва объединились кланы. Покой мир царят в Рыздайне благодаря тебе. Дурман, мечи, что ты вручаешь нам, вовеки не погибнут множек, наш дом никто не потревожит. Покуда мы храним Рыздайн, Увидов Племельская, Увидов Племельская поет и пляшет, благословляя дружбу нашу. И в дружбе той клянемся мы. Внимают клятвы корни, внимают клятвы корни, да будет клятва нерушимой, да будет вечен договор. Оставили кимеры в поле шатры, оставили двери шахту, сменяют друг друга валы и пиры. Неужто? Да что ты и правда? Шагаем в таверну веселой гурьбой, как раньше на битву ходили, единым народом мы стали с тобой. Единым, единым, единым. В испуге бежала захватчиков рать, рассыпалась дикая стая, и варвар отныне не смеет топтать. Рыздайна, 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 да славится наш повелитель Думак, и небо истинно славен, навеки разрушена ими стена. Между нами, между нами, между нами. Смотрите, у Двемера лютня в руках, а Кимер схватил шестеренку, и кажется миру, что он на века с ног на голову перевернут. Столетие здесь пировала война, вовсю бушевали пожары, довольно же крови, налей нам вина. Суджамы, суджамы, суджамы. Скажите мне, на что это похоже? Влекут моего мужа чудеса, теперь ему Думак жены дороже. Мой Неревар уже готов плясать под эти зачарованные дудки. Двемера согласен быть вторым. Нет, я безмолвно наблюдать не буду, как целый мир летит в татары. Он сам себя поймал и запер в клетку. Он пригубил опасно сладкий яд, вот-вот забудет веру наших предков. Вот-вот забудет навсегда себя, ему во след шатры свои оставив. Мы все уйдем под землю, и тогда на производстве чугуна и стали свободный киверский мир без следа. Он
Все наше племя хочет истребить. Тумак ему наставник и советчик, Тумака и отвел бы под венец. Но ни один союз не будет вечен, и миру с временем придет конец. Что же ты молчишь, сота сил? Ты у нас советник и маг, свой народ от краха спаси, дай вождю немного ума. Он тебя послушать готов, он тебе покорен всегда. Вразуми его, а не то Эйвар погубит весь тай. Сошлись на поле два самца как пути, безумен, кто полезет между ними. Мудрец мешать тому сражению не будет. Мудрец придет потом и шкуры снимет. Мир так изменчив по своей природе, мир полон непонятными вещами. И все, что в этом смутном мире происходит, мудрец себе на пользу обращает. Безумцев с ног сбивает легкий ветер. Он смотрит и не видит дальше носа. Он слезно молит: ну, пожалуйста, ответьте. И задает дурацкие вопросы. Дрожит безумец от любого шума. Мудрец стоит, как башня Мартенфелла, и море призрака вокруг него бушует. Но мудрецу до призраков нет дела. Лестницы, башни, подъемы, площадки. Ну до чего вы бессмысленны и беспощадны? Переплелись меж собой путеводные нити. Я обречен бесконечно блуждать в лабиринте. Два солдата в тяжелой броне смогут помочь они мне. Эй, господа, не судите кочевника строго. Я заблудился, прошу, укажите дорогу. Ну отчего же вы глухи к чужому несчастью? Эй, господа, вы не парализованы часом. Это не войны, просто броня. Вы обманули меня.
с машиной творишь лунный бездельник. Ты почему, дорогое, ломаешь изделие? Ты не дикарь, ты не ценишь ни труд, ни искусство. Центурион, приведи нарушителя в чувство. Эта броня, она ходит сама. Видно, схожу я с ума. В обморок падает кибер, подобно девице. Кто я? Откуда? Зачем мне опять это снится? Движутся сами собой опустевшие латы. Здесь поселились чудовища и некроманты. Я не чудовище, что за дурак? Кто же ты? Я как ренак. В кузницу нашу явился ты гостем внезапным. Но я не жду извинений за шум и за запах. Пример устроен немногим сложнее младенца. От объяснений невидимо не отвертеться. Что там горит и грохочет внутри? Сам подойди, посмотри. Твой мир во тьме бессмысленно кружил. Твой мир не ведал, что такое жизнь, не ведал ни рождения, ни смерти. Но миг настал, подобный грому стук. Собою переполнил пустоту, и в этом мире появилось сердце, и бьется сердце мира до сих пор, и до сих пор не утихает спор религий, убеждений и традиций. Кто из богов оставил сердце тут? Хорош он или плох, и как зовут? Его не в силах вы договориться. Открою я тебе один секрет. Богов здесь нет, когда вопроса нет, ответа на него найти не смогут, а сердце вот оно перед тобой. И сердце может овладеть любой и сделать то, что и не снилось Богу. Постичь глубины к звездам полететь, болезни исцелить, отсрочить смерть, согреть замерзших, накормить голодных, забыть о том, что нам внушает страх, забыть о всех придуманных богах и, наконец-то, обрести свободу. Куда же ты, неистовый чужак? Куда ты? Убежал. Подарили когда-то
скучает, кто-то хочет поверить в чудо. Кто-то дома его встречает, кто-то моет за ним посуду. Кто-то должен вести народы, покорять то моря, то горы. Кто-то должен ему угоду наступать на свое же горло. Все устроили боги честно, и менять это нет причины. Знает женщина свое место, знает место своя мужчина. Кто-то яркой звезде подобен, кто-то бледной подобен тени. Так решили когда-то боги, и в обливион улетели. И теперь из туманной дали постоянно и днем, и ночью наблюдают они за нами и хохочут, хохочут, хохочут. О, Альма Алексия, мой свет, и милосердно, и прекрасно я не имел тебя узрев. Во рту моем язык отнялся, кораблик мой пошел ко дну, я стал бескрылой глупой птицей, смотрю лишь на тебя одну и не могу пошевелиться. О, мой неистовый век, услышать могут даже стены, а для немого, как грех, болтлив ты необыкновенно. С утра под окнами поешь, и так до самой поздней ночи. Боюсь, терпение мое ты испытать сегодня хочешь. О, Альма Алексия, мой свет, забытые свирели люди, одна лишь музыка во мне, лишь о тебе одной пою я. Засну, а ты передо мной проснусь, такая же картина, во всем я вижу облик твой, все для меня теперь едино. О, мой неистовый век, неужто темы интересней ты не нашел мне о себе, и без твоих стихов известно? Неужто звезды красней я, мне состязаться с ними можно? Поэт, неужто за меня ты голову в бою положишь? О, Альма Алексия, мой свет, вооружен своей любовью, без колебания поэт, сразить соперника любого, не варвар северный Йорк, да хоть бы все собрались в стаю, ни демон, ни какой-то бог, никто помехой мне не станет. О, мой неистовый век, сражаешься словами смело, но это все слова и нет, и ныне подтверждение дела. Вот мне ли борцу
отважный воин стал боязливей буара. Видно, смутило кошмаром воина злая Вермина. Соколский праздник длинный, если на празднике жадный Кивер напьется с ушатным. Выслушай, друга Нерева, я и глазам не поверил бы. Друга обманывать можно ли? Сами признались безбожники, сами открыли ворота. Жадом и буря и грохот, сердце дрожит под ударами. Хуже не видел кошмара я. Верю я другу Бобби, только мне верить больно. Я иду магу верю, если б могучий Двемер не был в союзе с нами, не было бы и Растайна, грязные рваки Скайрима нас давно подарили. Выслушай, друга Нерева, Нет у меня больше времени, речи наполнены ложью. Бога убить невозможно, но замахнется на Бога. Что же ты себе в голову? С другом не ссорь меня, Бобби. горе, великое горе. Замолчи, я богами молю, замолчи. Неужели врагам кто-то дарит такие мечи? Посмотри, он пылает, как яркий костер. Он всем видом своим говорит, что безумно остер. Посмотри, этот меч продолжение руки. Неужели такое могли подарить нам враги? Замолчи и не смей изливать этот яд, а иначе свидетели боги не выдержу я. Опять кричат великие герои, их голоса слышны во всей вселенной. Такое было встань на поле боя, когда мы били варваров надменных. А я, сын пастуха, погонщик мечей, мой голос тих, его не замечаю. Мне в этой славной битве делать нечего, мои слова не сделаешь мечами. Придворный бард, век сладкоголосый, хранитель наших песенных традиций, настанет день своею песней грозной. Заставишь ты луну остановиться. Один лишь Бог способен на такое. Куда уж мне ничтожному поэту. Но что это с тобой, Муцера Бори? Да на тебе лица сегодня нету. Сегодня ложь не спровергает правду. Сегодня друг своим друзьям не верит, безбожникам и чародеям-рабам. Все ближе тьма и миросрок отмерян. Я видел сам, в горе скрывают сердце. Я знаю, там крадут у Бога силы. Но вы, коль не хотите, так не верьте. Кривую спину выправит могила. Так значит, сердце Бога
отыскали. Тебе о нем хоть что-нибудь известно? А сердце дом поют в Скайриме скальды. Неужто и у варваров есть песни? Конечно, есть ужасные мотивы. Теперь меня ничто не остановит. Все вынесу, пусть будет и противно. Вот слово настоящего героя. Направил парус корабля, он в тумане верный курс держал. Он сказал, что вся эта земля будет только нам принадлежать. Кто же знал, что Эльфауриэль в это время натянул свой лук, выстрелил, стрела попала в цель, вечное проклятие ему. И ушел на сердце из груди вырвала эльфийская орда. Если бы это сердце нам найти, мы б не умирали никогда. Есть у нас одна всего мечта, и не надо нам других идей. Мы желаем оказаться там, где же бессмертие людей, бессмертие людей. Кто бы сердце это не хранил, хитрый демон, всемогущий царь, он не устоит перед людьми, мы сражаться будем до конца. Это что за ирония злая? Даже варвары все уже знают. Только мы на последнем месте. Убедить не могу я друга. Помоги мне, Вивек, советом. Мне советом помочь нетрудно, как сказала святая поэта. Когда есть цель, любые средства для достижения хороши. Ступай в Скайрим, и там про сердце седобородым расскажи. Границы их не остановят, начнется новая война. Но кто же будет в том виновен, безбожный чародей-тумак? Тумак не сможет отпереться, во всем сознается колдун. Узнает Неревар про сердце, поймет, кто брат ему, кто друг. Поймет, что не тому он верил, поймет, что в жалкой слепоте любимого, резная на двери, он распахнул, не верит тем. Все мы слову века рады. Кто бы из наших придумал лучше? Я бы слушал тебя и слушал. Только в путь отправляться надо. Доказать правоту сумею. Пусть мне дел предстоит немало. Да покинут тебя сомнения, как сказала святая Мифала.
Когда есть цель, любые средства для поражения хороши. Кому-то подавайте честность, но большинству довольно лжи. Благодарю тебя, поэта, все вышло просто и легко. Вы все узнаете, поэты не просто чешут языком. Благодарю тебя, Бефала, твои уроки помню я. Слова острее, чем кинжалы, и действую быстрее, чем яд. Мои слова вращают небо, переплетая свет и звук. Лист дай склониться пред веком, покорен слову моему. Мой Нереван, прошу, откройся мне, ответь супруге, что с тобой такое? Я вижу, ты как будто заболел, ты всех нас очень сильно беспокоишь. Ты ходишь словно туча в ясный день, твое чело прорезали морщины. Всегда печален, молчалив везде. Откройся, в чем болезни той причина. Уж лучше в этом ты была права. Не так и трудно справиться с болезнью. Всему виною воин на слова. Мне кажется, мне мысли слишком резок. Он что-то мне пытался рассказать. Нелепая история, но все же не должен друг своего друга гнать, а выслушать и разобраться должен. Но как мне подтвердить его слова, и как слова его мне опровергнуть? Не может снова замышлять в умах. И воин был всегда мне другом верным. Какой тяжелый выбор для меня. Я не хочу разрушить мир тайно. Так отправляйся в храм, хвала моя, и там ты разгадаешь эту тайну. Там царствует богиня сновидений. Неземные пророческие сны. Лазура нас окутывает тень. Снова силу обретаем мы. Иди в хвала моя, открыться мне я. Как это странно руководствоваться с нами. Как это странно свет искать во тьме. Иди в хвала моя, и все узнаешь. Ответ Азура не спошлет тебе. В беде и в радости была Азура с нами. Ты посмотри везде, Азуры с нами. Она за окном, но и рассвет она.
жалели роз без страха. С каждой минутой звуков меньше, с каждой минутой меньше света. И горит звезда твоя азура, роза фиолетового цвета. Ты всегда стояла на границе между пробуждением с нами. И тебе известно, что случится, что произойдет со всеми нами. Конь бежит, потряхивая гривой, слышен смех любовника, игривый ловкий вор у воина тень украл. Шествует по небу леди гордо, ученик склонился перед лордом, башне мать совершает ритуал. Грозного завидя от граната, змей свернулся кольцами от страха. Отчего же страх нет ко мне? Надо мною ты, азура, светишь. Ты все знаешь и всегда видишь. Ты подаришь луч, хранишь в тьме. Я прошу, открой мне только правду, даже если эта правда вздорна. Даже если буду ей не рад, я поклянусь принять ее покорно. С каждой минутой ближе утра падают с небес на землю росы. Но горит твоя звезда, азура, в небе фиолетовая роза.
ярко сверкают топоры. Уже в руках жестокого врага и Валенварион и Ротеран доселе неприступный Кагарун врата без боя распахнул ему. Про все сметает на своем пути, за гибель Бога хочет отомстить. Они как будто все сошли с ума. Они кричат, что чародей Думак убил их Бога на своей горе и спрятал сердце, ну абсолютный бред. Но это не меняет ничего. В них будто бы вселился сам Дакон. И кровь для них, что для тебя вода, и в ней они утопят наш Рыстай. От их шагов трясется вся страна. Проснись, проснись же, Еребар, война. Замолчи, я Бога не молю, замолчи. Для войны можно выдумать тысячу разных причин. Но они выбрали только одну, и во имя проклятого сердца идут на войну. Как же так? Мы же создали вместе Рыстай. Мы клялись, что между нами не будет секретов и тайн. А теперь оказалось, что это игра. И лишь Волен был полностью безоговорочно прав. Чародей, богохульник, убийца богов! Для тебя одного уж не слишком ли много грехов. Это сон, это все продолжение сна. Чего же никак не придет пробуждение к нам? Посмотри, как пылает твой свадебный дар. Уже ты его взял и открыто нанес мне удар. Ты же друг ты после этого мне. Все решится сегодня на Двемерской Красной горе. Сота сил счастье выпало мне, слышать голос богини теней. Так прекрасно, что нет моих сил. Это сон наяву сота сил. От мерцания ее на заре мой Ашхан наконец-то прозрел. Коль Асура соблаговолит, полнее ли старый Али? Азура есть множество тайн, но ты главную тайну знай. Посмотри же внимательно вниз. Это очень простой механизм. Пара-тройка пружинок внутри. И Азура с тобой говорит, но будет желание твое, и станцует она и споет. Сота сил, я не верю глазам. Это что же построил ты сам? Это наглая ложь и обман. Но как же верить подобным богам? Наша вера стояла на лжи. Как отныне прикажете жить? Чародейством своим сота сил ты меня и богов оскорбил. Послушайте только ее. Сота сила оскорбил, но кого? Оглянись, дорогая, вокруг. Наши боги творение рук.
Мудрость Веллера к ним примени. Только лучше я сделаю их убедительней, ярче, сильней. Уж поверь, Альма-Алексия, мне, овладеем искусством врага, сами станем подобны богам. Придем к процветанию, растай, нашим станет весь мир, и тогда ни тебе, ни веку, ни мне не придется на Красной горе быть у двери жалким слугой. Ты согласна? Пойдем же со мной. Алексия, мой свет, вернуться Неливар не может. Твой муж не помнит о жене, ему и две миры дороже. Ты это видишь и сама, как он в карьер сорвался с места. В его мечтах один думак, а ты ему не интересна. О, мой неистовый век, а если Неливар в походе погибнет, знаешь, на войне, и никакое происходит, и станет ведомо о том, что он погублен нашей страстью, из верных кемеров никто не подчинится нашей власти. О, Альма Алексия, мой свет, ты без 5 минут богиня. Богам до смертных дела нет, богам плевать, что будет с ними. Его мы сделаем святым, и не такое нам по силе. Мы будем приносить дары по праздникам к его могиле. Он не вернется никогда, он выбрал сам дорогу к смерти. Вернуться я ему не дам, я постараюсь, уж поверьте. Отринь сомнения и страх, я все, что нужно, обеспечу. Судьба у нас с тобой в руках, и нужно сжать кулак покрепче. О, мой неистовый век. О, Альма Алексия, мой свет. Думок я не могу оставить спать, меня так беспокоят наши гости. Им руки попадает микроскоп, они им заколачивают гвозди. Их выбор век не напрягать ума, блуждать во тьме, дрожать в бессильном страхе. Так для чего же, объясни, ума, должны носить арест?
что это их планета. Мы были так измотаны в пути, почти оглохли в тишине радара. И миру, что бездомных прилетел, мы все должны быть очень благодарны. Я мир не устаю благодарить за эти годы, стоны и пели, за то, что мы сумели пережить, а в чем-то и восполнили потери, за то, что мы попали в этот край, за то, что приземлились к этой точке, энергия здесь плещет через край, и мы нашли энергии источник. Работа наша близится к концу. Мы вновь готовы пересечь пространство. Покой нам, как известно, не к лицу. Навскидку дует ветер дальних странствий. С надеждой покидаем мы сей дом. Ничто не длится во вселенной вечно. Мы встретимся Когда-нибудь потом, и будет нам приятна эта встреча. Спасибо, мир, ты был не так уж плох. Дикарь прозреет поздно или рано, всего каких-нибудь 500 веков. Он будет с нами говорить на равных. 500 веков, вселенной краткий миг. Спасибо, страшный и прекрасный мир. Король, я говорить пришел с тобой и обещал ответить на любой вопрос. Каким бы ни он и так, ведь мы еще друзья с тобой, Дума. Мой друг, к чему официальный дом? Ты знаешь, для тебя открыт мой дом, покуда живы. Все мы так и знаем, от киберов у нас не будет тайн, не будет тайн. Прекрасные слова, но в них поверить я могу едва ли пустые. Все обещания твои, от киберов ты правду утаил. Я не пойму тебя в конце концов, когда перед тобой я был жесток. Мой друг, ты очевидно не всерьез. Задай же свой таинственный вопрос. Ответь же мне теперь, король Тумак. Уж я не знаю, ты колдун и маг. Зачем ты землю норами изрыл, что прячешь в глубине своей горы? А может, ищешь что-то, что заклад? Ты так силен, искусен и богат, ищи писаний, полон город твой. Открой мне тайну ветер король. Так вот, о чем ты думаешь, наш хан? Задача, к сожалению, нелегка. С наукой ваше время не в ладу. Для вас ученый — это лишь колдун. Мой друг,
как же так? Волшебный меч погас. Глупец, ты израсходовал заряд, размахивал им слишком часто. Почем зря, мой друг, тебе бы нервы поберечь. Не смеешь, хан, не отдавай свой меч. Он все юлит и отвлекает нас. Он хочет всех надуть не в первый раз. Я видел сердце, слышал страшный гул. Я сам, я отведу тебя к нему. Когда огнем и магией полна, простой кинжал покинет колдуна. Ни магии, ни чар не нужно мне. Остановись! Не надо, воин! Нет! Вызываю тебя, как ренак. Все в порядке, это очень хороший знак. Представляешь, нам сегодня с утра везет. Все в порядке, как ренак, я сказал же, все. Долгий путь ожидает нас. Я чуть позже, потому что это приказ. Шутишь, что ли? Я пока что начальник твой, а для многих чародей и вообще король. Там еще как ренак. Ты все шутишь. Это тоже хороший знак. Нет, не надо. Да, конечно, я справлюсь сам. Там и будем, как положено, на небесах. Делай старт. Ты все понял? Да, я очень и очень рад. Говорю же, я последую за тобой, как ренак. Конец связи. Отбой. Где же сердце, где же мертвый бог? Слышишь, Дагат, отвечай мне, воин. Не осталось больше ничего, только море крови. Кто-нибудь на помощь! Тишина,
грустно, как в разграбленной могиле. Как же это вышло так, думак? Что ж это было? Что я сделал? Я героя, может быть, убийца, ничего теперь не поменять и не измениться. Друг убит, повержен, чертей, мир спасен, омыт кровавой пеной. Эй, Асура, нравится тебе все, как ты хотела. Вам за смертных не впервой решать. Смертный лишь до смерти с Богом спорит. Надо стать, сделать смертный шаг, прыгнуть в огонь. Не нужны мне две мира проклятых тайны и секреты, ужас и муку и негоды. Хватит с нас этого. И что дальше, Сотосил? Дальше свечи погаси. Это очень сильный яд, я предупреждал тебя. Посмотри, он мертв, а вдруг? Посмотри, он чей супруг? Все, отмучился герой. Ты испачкал руки. Кровь. А теперь простая грязь. Чистыми руками власть не удержишь. Да не трусь. Не такой уж тяжкий груз. Что ты видишь, Сотосил? Средоточие всех сил, всех энергий, всех причин. Вот так чудо! Помолчи. Тайна Двемерской горы. Метод ясен, путь открыт. Нужен молот и клинок. Что ты чувствуешь? Я Бог. Но ты добрый или злой? Добрый, злой, как много слов. Слово, сказанное ложь. Стань такой же и поймешь. Бей по сердцу. Слушай тон. Ты прекрасна, как никто. Кимеры — рабы твои. Ты поэт неисправим. Льстить богине — страшный грех. Твой последний шанс, Вивек. Сердце молотом удар. Обрети бесценный дар. Быть над всеми
быть собой. Верность, ненависть, любовь, тени. Так узри же свет! Странный звук. Вивек! О, нет! Слишком ярок свет для глаз. Подождите, я сейчас. Ты наполовину сер! Тихо! Замолчите все. Красная гора дрожит. Извержение! Бежим! Вот и все, великий герой, это были тяжкие дни. Вот и все, ты выиграл бой, ты устал. Теперь отдохни, великий герой, мир избавлен от бед, избавлен тобой. Сможет лучший поэт, ведь возьмут мою и рассвета горы, а тебя запоют, мой великий герой. Вот и все готово, постель, в изголовье свечи стоят, одеяло лунная тень с укроет тебя, великий герой. Нужно спешить, заслужен покой, и вокруг не души, и даже больше никакой больше лжи. За тебя пустота, мой великий герой. Вот и все, великий герой, ты уснул навсегда, и летит луна над тобой и спешит за нею звезда. Бежала прочь трусливое варьё, остался легкий аромат от травы. Остались мы с тобой, ты холоден как лед. Ты умер, но я все могу исправить. В моих руках и молот, и клинок, и тот велик, кто силу их обрящет. Я покажу вам всем
спит. И пусть смеются надо мной невежды, но ты воскреснешь, друг, во имя веры и любви. И как звезда не гаснущей надежды.
Хорошо поспали. У меня, в общем-то, только 2 слова. Ну, сон будет. Не волнуйтесь. Все будет хорошо. Я хочу еще поблагодарить также сегодня за огромную поддержку всех, кто нам ее оказывал, в первую очередь специалистов ФК «Москва». Вот, огромное спасибо. Спасибо Дарье Батуриной за то, что помогала вести спектакль. Вот. То, что сегодня вроде бы не было проблем со звуком, я надеюсь, это в том числе и ее заслуга. Вот, в фойе мы скоро выйдем, можно будет с нами фотографироваться.